С ним он соперники? Только не проболтайся. Я, кажется, проклята, я капец неудачница. Подо мной все рушится, и ничего не получается. Засыхают в воде цветы, не с кем больше делить печаль. А теперь сюда слушай ты, буду плакать и объяснять. Если меня собьет машина, это будет твой отец. На тебя лишь посмотрела, поняла, что мне конец. Если не проснусь на утро, это будет твоя мать. Все прощу и их не буду оскорблять. Если меня собьет машина, это будет твой отец. На тебя лишь посмотрела, поняла, что мне конец. Не расстраивайся, детка, ни при чем твоя семья. Виновата только я. Слушай, ты извини, я к вам не зайду сегодня, наверное. Тут что-то чувствую себя не очень. Неудачница. Да ладно, подумаешь, извинения приняты. Я всего лишь подохну тут, в этом чертовом Питере. Нелюбимая, страшная, как в РФ демократия. У тебя через поцелуй